Да, если здесь есть люди, которые честно могут сказать, что да, мы храпим во сне, то напишите, пожалуйста, если вы храпите сами, если храпит ваш близкий человек, у кого-то из родственников такое наблюдали, потому что мы вчера уже говорили об опасностях храпа во сне. Пока вы пишете, я еще раз для тех, кто сегодня в первый раз повторю, а, чем опасен храп во сне. В первую очередь храп во сне опасен так называемыми апноэ, ночными апноэ, то есть ночными остановками дыхания. Они, в общем-то, как бы норма, они происходят у всех, но у храпящего человека этих апноэ много, они длинные, и вся динамика процесса такова, что храпящий человек, который храпит во сне, за ночь накапливает не полезную гипоксию, которую мы получаем путем тренировки с задержками, с удлинением дыхания, а ту же самую гипоксию, которая получается при инфаркте и при инсульте. В самом лучшем случае на утро это выражается в том, что встаешь разбитым, невосстановленным, плохо соображаешь, плохие решения принимаешь в течение дня, риск аварийных ситуаций, где-то в магазине обсчитывают, где-то с кем-то ругаешься, где-то еще что-то, координация страдает, давление подскакивает, у мужчин ухудшается качество потенции, у женщин либидо, нарушается работа сердца, вот это вот главнее. И все это происходит потому, что храп во сне очень сильно связан с балансом наших половых гормонов и состоянием нашего мягкого неба. Точнее даже говоря, наше мягкое небо очень сильно связано с балансом наших половых гормонов. Я, помимо того, что невролог, я еще сомнолог, специалист по сну, одна из моих специальностей. Год я проработал на кафедре сомнологии, и сомнология как раз изучает проблемы со сном. И смысл, грубо говоря, очень упрощая, в том, что чем меньше у нас половых гормонов, неважно, мужчина или женщина, тем ниже опускается мягкое небо, тем меньше его тонус. А чем ниже опускается мягкое небо, тем больше мы храпим, тем выше шансы, что мы будем храпеть. Сюда присоединяется еще бруксизм, скрежетание зубами во сне. А бруксизм – это не только такие вот страшные звуки, как ножом по стеклу, напильником. Бруксизм ведет к истиранию зубов. Зубы стираются. Многие считают, что это глисты. На самом деле у взрослых людей, как правило, это не глисты, а вот как раз храп. И челюсти напрягаются, стресс повышается, с утра встаешь разбитый, зубы крошатся, мозг плохо соображает. И давайте посмотрим, много ли людей здесь страдающих от такой проблемы.